Сьогоднішня моя розповідь буде про село Мілова, яке знаходиться в Узюмському районі на Харківщині. Цьому селу трішки пощастило. Сюди не дійшла нога російського солдата. Це село не було в окупації, а от наслідки війни в цьому селі є повсюди. Військових тут ніколи не було, а обстріли були постійними. Краще за мене про це розповість мій давній знайомий Анатолій Уваров, з яким ми ще 50 років тому познайомилися на футбольному полі, захищаючи честь Балаклійщини. Милови, ну, в нас построїли спортивний городок. І от дитяча площадка і, і, і клуб не привел в нас в хорошому. И, и спорт развивался, и культура развивалась. Ну, все, все было. Сколько людей проживало? В ну, в общем, мировой? я тебе скажу. Я был два-три раза. Я был депутатом местного совета. Ну, примерно в 2004 году было меловая криничная Перумайск было больше тысячи человек. Ну, в настоящее время сейчас тут, может, находится человек. 300-350, а так ну, человек 600-700. Это, ну а сейчас, сейчас тут ну, человек 300 я не знаю, тут сейчас. Ты уезжали, те некоторые поезжали, некоторые уехали. Вы в оккупации не были? Нет, мы в оккупации у нас милоская громада в оккупации не была. Только чувствовалось прилеты одни, так? Ну да, ну у нас вот это же 10 и 12 марта нас, нас разбомбили, разбомбили, сидели мы, ну, я тебе вот покажу в подвале, покажу, мы неделю сидели, там и кровати есть, там сейчас все это, сидели мы в подвалах, там, а потом кто куда. Ну была потом эвакуация, была, вывезли. Ну, кто желал, я лично никуда не уезжал, моя семья, мы здесь. Толик, а что это такое? Ну, это 10... це это было 10 марта прилет. Дома разбили, а это чи не попали, чи что и вот видишь, какой котлован. Яма какая. Тут сколько? Метра, метра три. глубиной, да? Да больше. Больше. На ну, три а пять. Там, у них хата, и окна, и, и крыши там все полетала. Вот это, было, это было 10, 10 марта. А все-таки и досталось до мамы. Цим. А все это долетело сюда, до этого дома. Ну что, его где-то в кофе зайдем, там в середку сижу. Досталось от этой дома, да? Ну это ж в одно, в один и тот же день, 10, 10 числа. Сюда пролетел дом этот упал, а туда, туда два раза, туда два раза попадал, стреляли. Поднимаемся на... Заходим направо. Направо, заходим в квартиру. Ага, угу. мая такой вид. Вот вся квартира. Вот это, видите, люди, что сделал русский мир. Миловий приніс. Що приніс Миловий? Який вид? Який вид квартири? Це одна кімната, друга кімната. Чотири кімнати. Чотири кімнати, так? Да? Це ванна, туалет, це спальня дитяча, мабуть, напевно, була. была, да, еще одна спальня, уже никакой ремонта не подлягает. Это еще одна комната. Это такой вид, вот, моя одна только квартира. Миловская школа. Вот такой вид она мая. Вот. Она, эта школа была построена в каком году была збудована школа? Ну, она начала действовать в 1973-1974 году. Миловская школа. Пошли вам вот, пошли спортивная площадка. Заходим в школу, посмотрим, какой выгляд она. Сколько тут училась ученица? Ну, в последнее время училась ну, ученица 80 человек 80, ну 70 точно было. Вот, вот. Она же была средняя школа, а стала 80, ну стала 8 лет. Выдвиг на спортивный майданчик. Там мы туда сходим, ты с фотографией площадку. Тут он делал головой, все что делал. еще один кабинет все разбито ну а сейчас вот сейчас вот что я хочу сказать вот сейчас у нас открылось два магазина то у нас не было ж ни, ни магазина ничего сейчас у нас такой магазин и я тебе еще хочу сказать Одно, что спасибо тут волонтерам, которые вот этот парень Женя волонтер, потом там парень Дрокин и ну волонтеры, и еще у нас мы были, хотя у нас рвались тут электропровода, все тут был ребята своими силами у нас было ремонтировали и воду, и газ, и все все ремонтировали ну своими силами. То, что было, отстрелы были. А с какой стороны я, я не могу тебе сказать, что летело оно туда, куда оно летело, что вина-то все. Да. Ты сам бачил, в каком состоянии школа, в каком состоянии дома. Но это уже потом, это потом уже наводили порядок и возле домов, и, и у нас есть и ЖЭК, и сейчас у нас парень тут. Водополу Сан Саныч, начальник ЖЭКа, мы и с, и, и с водой сейчас, ну хотя и порывы помогают, ну своими силами, если кто, что, как, ну, живем. Я гуманитарка. Вот это большое спасибо и спонсорам, и, и Масельскому, и, и местным советам, и все. Насчет гуманитарки наше село было обеспечено, было обеспечено. И хлебом мы ну, привозили нам хлеб, и гуманитарку, и привозили нам гуманитарку или с Франции, или, ну, за рубежа к кому-то. Ну, гуманитаркой мы были обеспечены. Хозяйство этих предпринимателей здесь. Чешуна хуя. хуя. Ангары были. Это ж как зало было, зало было, так тут было пилорама, там были склады, там это. А сейчас у нас тут все побыто. Все побыто. Что бы ты побожал, твои побожания? Да я побожал, чтобы оно, скорее всего, завершилось, еще Ну что мы, ну что мы пенсионеры, ну что ну, мы? Полицкие. Да. Ну что? Ну, мы ничего ж не перевернем, ничего не этого. А Нам надо, чтобы был мир, чтобы хоть это уже, это уже детям, внукам, это уже надо передавать. Да. Ну аж, ну что, ну ты ж видишь, ты ж побачил, сам пенсионеры все. Побачил Все, Всех все, кто. Все увидели, все текают, все боятся, все, все это. Так ну, что это, это жизнь, что ли? Разбито там. Ну, короче, короче, наделали тут дело. Дело же не в том, что тут хоть бы часть была, че что-нибудь тут было. Тут ни с того, ни с сего пролетели, разбили, справили. Что вот ты сказал этим людям, что прислали вот их хлопцев с снарядами? Чтоб он пожил так, как сейчас мы живем. Что можно добавить до его слив? Я можу тільки поспівчувати, адже зрозуміти отаких от людей можуть тільки ті, хто сам постраждав від такого лиха, і зрозумів, який він є, руський мір, і що він нам приніс. Україна понад усе, ми переможемо.